Я вообще как бы интересуюсь вообще жизнью в жизни в целом в мире и в нашей стране и во всем мире как бы использую интернет и я конечно понимаю что на различных сайтах это может быть субъективное какое-то мнение да поэтому стараюсь также познавать мир из печатной продукции, то есть это тоже достаточно интересно, более того, молодежь. Молодежи очень важно много читать, потому что некоторые люди просто не оперируют элементарными как понятиями для того, чтобы формировать собственную мысль и собственную речь. Для этого нужно в любом случае читать, не только, допустим, слушать что-то из, допустим, СМИ, допустим, да, радио, то есть не только слушать нужно, нужно обязательно и глазками пробегаться по этим строчкам, потому что если мы не будем этого видеть, мы не сможем это воспроизвести я вам так скажу. больше чем в мире, что в мире творится, нам в армии новостей не хватает, азеты с новостями, что в мире творится, в городе, например, я вот дома не был, я не знаю, что мне в городе творится, что поменялось, что нового там случилось, вообще не знаю ничего такого нету недостатка информации в том что где провести свободное время особенно это касается молодежи молодежи нема куда пойти у нас. вот нам вот это вот именно в этом вопросе нету информации нету потом как бы сказать культурных всяких Нет. мероприятий нету вот именно чтобы завлечь молодежи где бы вечером провести свободное время. Ну есть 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 такая, то есть вот я сам футболист люблю футбол играю за команду нашу полоцкую, то есть бы это больше было про футбол, это больше можно сказать газете бы там чем да вот, спорт именно скажем так вот это, скажем так, можно не сказать, трудно сказать с первого, с первого раза. Информация, какая нехватка по, по, ходу своих действий там, или общения, или там что, ты, например, слово. Вот вчера я встретил слово там морское, да? Я служил на флоте в Владивостоке, встретил морское слово, например, э, та, что такое там такелаж или водоизмещение, понимаете? Вот так забыл, ну, что такое, 38 тысяч тонн водоизмещения. Ну, что такое? Кто из нас? Я сам забыл. Когда я указываю, насколько судно сядет воду, сколько оно изместить воды. Кілька тисяч тонн можете представити. Так що таке чисто по ходу питання. В вопросі любви, понятно, що, наприклад, в інтернеті ти хочеш познайомитися з кимось, Задаєш сайт ловить про нефтку інформації. Та мені здається, що як такої немає. Тільки головне знайти, де її щирпати, розумієте? а такої не не можна сказати, що немає. Так жить? Згодні?